Ну вот, пожалуй, вам и ответ на столь распространенный вопрос, почему же она никак не устроит свою личную жизнь. Язык у нее никуда не годится. Язык. Всем привет! С вами Таня Генерал, канал «Субъективно об Америке». И в этом видео я расскажу вам об истории, как языковой барьер и проблемы со словарным запасом очень сильно подпортили довольно-таки перспективное свидание. Для тех, кто смотрит этот плейлист и любит видео из этой серии, для вас ссылка на плейлист будет вот здесь. Для тех, кто новенький, так, чтобы вы знали, это хроника 100 первых свиданий с американцами, и туда же наблюдения, впечатления, вопросы зрителей, целый плейлист, там куча видео, обязательно посмотрите, вам понравится. Ну а теперь непосредственно к теме нашего видео. Я вам сегодня расскажу об одном из моих свиданий, кажется, номер у него был 98, и история начиналась очень прекрасно. Наше знакомство произошло онлайн на сайте знакомств для взрослых людей, который называется Match.com. У меня к этому сайту достаточно теплые отношения, потому что при умелом подходе и грамотном выборе, в общем, попадаются там адекватные люди. Знаю многих, кто там познакомился, родился, женился, все у них хорошо. Впечатление на меня человек произвел сразу очень сильное, потому что очень сильно попал сразу во все мои паттерны. Я люблю мужчин лысых, озорных, с татуировками, обязательно, чтобы у них была большая собака, чтобы у них были взрослые дети, чтобы они выглядели как состоявшиеся, успешные, и все у них хорошо. В общем, этот мужчина именно так и выглядел. Мы обменялись телефонами после короткой переписки на сайте и стали общаться по телефону. И вы знаете, у меня началась проблема, связанная с тем, что мне показалось, что он, он попадает во все мои сценарии, во все мои запросы, как-то вот слишком хорош, вот он лучше меня. Мало того, что он американец, что у него дом в хорошем районе в Хьюстоне, что у него успешная карьера, я нашла его на LinkedIn очень быстро. Там, кстати, очень интересная история у этого человека. Его фамилия Михайлюк. Да, он абсолютный американец, он прибыл из Америки, он родился в штате Пенсильвания, по-моему, но его прадедушка приехал из Украины или с Украины. Я уже боюсь вообще к этому слову любой предлог использовать, что сейчас опять в комментариях меня начнут направо и налево полоскать. Поэтому скажем так, he was from Ukraine, how about that? И у меня возникло чувство, что сильно он хороший, я не дотягиваю. И из-за того, что он в Техасе жил всего лишь 5 лет, даже меньше, чем я, в Пенсильвании у них там совершенно свой диалект, свое произношение. В общем, во время разговоров по телефону были определенные проблемы и сложности. Я терялась, еще, знаете, иногда по телефону бывает плохая связь, да, недостаточно хорошо слышно. И я терялась, я переспрашивала. И вот это вот ощущение, что у него выше ценность, что я не дотягиваю, а потом вот эти вот проблемы во время разговоров по телефону, оно мне давало постоянно чувство, что все куда-то идет не туда, и что мне он так уже понравился, что я думаю, как Ипполит Матвеевич говорил, сейчас водки выпью, разойдусь. Я вот тоже так подумала, ладно, Таня, не очкуй, не первый раз и даже не второй, давай, погнали наших городских. В этот момент у меня была в голове единственная мысль, что очень много вещей, связанных с отношениями, мы контролировать с вами не можем вообще, да. Как кого мы встретим, кого не встретим, как человек на нас отреагирует, как он на нас посмотрит, понравится ему, не понравится, наш акцент, наш образ мыслей. Но вот одну вещь в этой ситуации я точно могла контролировать. И вы тоже можете ее контролировать. Если вы до сих пор мучаетесь, пытаетесь, ищете возможности, никак не можете заговорить по-английски, у меня для вас сегодня шикарная новость. Спонсор этого выпуска – школа English. Проводит очередной бесплатный вебинар, на котором вы сможете познакомиться с тем, как работает иностранный язык. Для всех тех, кто уже ходит, ищет и не знает, как же ему начать, как же ему продолжить, для вас онлайн-школа английского языка English. Приготовила прекрасный подарок. Отличный бесплатный вебинар, на котором вы узнаете, как устроен язык, как устроен процесс изучения английского языка и как начать говорить на английском всего лишь за 2 месяца. Этот вебинар будет полезен многим. Вы запомните кучу новых слов меньше, чем за 10 минут. Вы вместе поработаете над произношением, и вам на пальцах покажут, как понять грамматику, как говорить, не задумываясь,
И легко вспоминать слова, когда вы ведете диалог, не делая вот так вот, щелкая пальцами, думая, что я там хотел сказать. Со мной это случается постоянно. Этот вебинар подходит людям, те, кто изучает английский язык на любом уровне, те, кто только начал, те, кто продолжает, у тех, у кого продвинутый уровень, и они хотят его совершенствовать. Ведет вебинар Алекс Рубанов, основатель школы English. И блогер с более чем 500 000 подписчиков. В отзывах пишут, что за время этого вебинара получили больше полезного, чем за 11 лет изучения английского языка в школе. Переходите по ссылке в описании и не пропустите возможность начать изучать английский язык легко и со вкусом. Всем, кто запишется на вебинар, в подарок еще будет вам методичка. Вся лексика английского языка за час. Ссылка для вас будет в описании. Ну а мы с вами продолжаем. Долго или коротко продолжались наши разговоры, решили мы встретиться. Как я собиралась на свидание, друзья, это отдельная песня. Вот это называется «Почувствуй себя Джулией Робертс». Не могла я удержаться, ухватила эти сапоги в самом начале осени. И так что-то мне прямо откликнулись 90-е, когда эти ботфорты. И я не могла себе их позволить. А теперь могу хоть 50 купить. Но что-то как-то вот ощущение абсолютной неуместности. А у вас? Еще особенно если вспомнить, что Джулия Робертс была девушкой определенной профессии. В общем, у меня эти сапоги вызывают какие-то разрозненные чувства, очень двойственные. Не знаю, носить их, не носить, особенно если учесть, что надела я их на свидание. Как вы думаете, какие у вас ассоциации с сапогами-ботфортами? Ну-ну-ну-ну. Вот еще из закромов достала любимую чебурашечку. По-моему, она с этим платьишком вообще просто идеальна. Что думаете? Теперь я точно выгляжу как женщина древнейшей профессии в такой чебурашечке и в таких сапожечках. Да, пройти мимо машины, мимо собачек особенно, я не могу никогда. Охранники такие. А куда я приехала? Я приехала на свидание. Собираю, видите, собачек. К свиданию так готовлюсь. Это комплекс здесь у меня в моем районе. Такая красивая площадь. Всякие здесь ресторанчики, так все красиво. По выходным вечером здесь играет живая музыка. Мы идем сегодня вот сюда. Вот опять же, вы спрашиваете меня про красные флаги, я вам скажу, как только вы чувствуете, что вы слишком волнуетесь и у вас как-то там все внутри нехорошо, это уже красный флаг. На свидание надо ходить с легкостью, с изяществом, непринужденно, с ощущением, получится хорошо, не получится, хорошо проведу время, тоже неплохо. Теперь предыстория моего прокола. Наверняка у многих из вас существует такое словечко в вашем словаре, в домашнем обиходе, когда вы говорите, допустим, не я пошел в туалет, а мне нужно в туалет, а вы говорите какие-то такие выражения, которые приняты в вашем доме. Пойду попудрить носик, удалюсь в дамскую комнату. У нас, когда у меня была русскоговорящая семья, мы это называли маленький домик. Ну, как-то так сложилось, знаете, по памяти еще нашей советской деревни, русской деревни, где туалет был, удобства были во дворе, где-то на конце огорода. И в Америке у меня появилось выражение restroom inspection. Очень смешно, да. Когда вы где-нибудь едете, и ты такая, эта заправка выглядит подозрительно, она точно нуждается в restroom inspection. Все находили это остроумным, поэтому это словечко, это выражение у меня давно уже прижилось в языке. И вот я пришла на свидание с мужчиной моей мечты, как мне тогда казалось. Вся взволнованная, вся такая дрожащая, вся такая зефирная-эфирная. Как принять? Помните, как это в кино говорила? Как принять? Сидя, стоя, лежа, Хымка, тащи медведя. Или чего там она говорила, Хымки тащить. Вот я была примерно как та Гана, забыла я, памяти никакой. Короче, сидели мы, общались, естественно. Я была вся на нервах.
я волновалась, я пыталась поддерживать уровень разговора, потому что мужчина мало того, что весь такой успешный, все у него хорошо, у него еще MBA в бизнесе, у него еще несколько курсов он брал в Гарварде, но потом решил, что туда не пойдет. Ну, то есть сразу видно, что, в общем, ну, не моего полета птица, так уж честно-то говорить. И в какой-то момент, когда мне нужно было попудрить носик, я сказала, спасибо, я сказала, вместо restroom inspection мне нужно исследовать туалет. Ну, смешно, остроумно, миленько. Я сказала, I need a rectum inspection. Rectum, чтобы вы знали, это научное название заднего прохода, прямой кишки, чего-то такого, что точно вы не объявляете, что нуждается в инспектировании на первом свидании. И когда я встала и пошла, я видела, как изменилось его лицо, но в тот момент я даже не отдала себе отчет, что я такое ляпнула. И только потом уже непосредственно в точке инспектирования я вдруг сообразила. С одной стороны, это смешно, правда? Но вкупе с тем, как я нервничала, как я себя неестественно вела, как я волновалась, как я хихикала, как дурочка, и была не сама собой, и вот эта вот оговорка дурацкая. В общем, уже в конце свидания, в конце там салата, или чего там, подают-то первым. Первым подают салат, вторым подают основное блюдо. Десерт я никогда не ем, поэтому от десерта я, как обычно, отказалась. Но уже было понятно, что никакого свидания не будет, что никакого продолжения не будет, что уже все. И я для себя из этого сделала два вывода. Вернее, один. Ну, конечно же, самый большой вывод, лежащий на поверхности. Продолжаем совершенствовать язык. Для этого у нас с вами есть бесконечное количество ресурсов. На ресурсы, о котором я сегодня вам рассказала, есть ссылка в описании. У меня у самой здесь тоже масса ресурсов. Ходить по митапам, встречаться с людьми, слушать аудиокниги, читать. Что я, в общем, и делаю. Но, наверное, самое главное в этой во всей истории было то, что, знаете, я противник снижать планку. Вы сами видите в комментариях, когда мне советуют снижать планку, как я реагирую. Но точно так же планку и повышать не надо. Не надо рубить сук не по себе, не надо рубить дерево не по себе, не надо откусывать кусок, который ты точно не прожуешь. Потому что, как бы ни говорили, как бы ни была прекрасная идея о социальном лифте за счет мужчины, тем не менее, я думаю, что истории Джулии Робертс, не зря, кстати, ее там вспоминала в эпизоде с платьишком, они либо вообще нереалистичны, я вот таких историй вообще не знаю, когда кто-то из грязи и кто-то из князи, они стали прекрасной равноценной парой. Если вы такие истории знаете, вы мне о них, пожалуйста, расскажите, напишите в комментариях. Ну, мало ли, мне может когда пригодится еще, может, я решу свою планку повысить, может, тем, кто читает и смотрит это видео, пригодится. Но моя идея в том, что да, надо рубить дерево по себе, надо искать себе ровню, надо выбирать такого партнера, с которым тебе будет комфортно, и на свидание с которым ты не будешь идти на трясущихся ножках и говорить ректум вместо реструм. Нет, ну это же надо было, а? Я потом, когда поняла, что я ляпнула, знаете, мне стало еще хуже. Мне не было смешно. С обычным нормальным человеком ровней мне бы было смешно, я бы пришла обратно и поржала. А тут я реально думала, не сбежать ли мне через окно со свидания. Как я сбежала со свидания через окно. Хорошее название для видео. Жалко, со мной этого ни разу не случилось. Вот, пожалуй, все, что я хотела вам рассказать сегодня. Как вы видите, я это видео снимаю в традиционном месте. Всегда конец января, начало февраля у нас это время цветения этих магнолий. В этом году какая-то невероятно странная погода, как бы опять не было какого-нибудь снежного шторма, снежных заносов. Сейчас я пойду тут еще вокруг, пройдусь, вам поснимаю. Вы не забывайте, пожалуйста, ставить лайки, проверить, что вы подписаны на канал. Помните, YouTube сейчас отписывает неактивные аккаунты, заодно под раздачу иногда попадают и все остальные. Поделитесь этим видео, оставьте ваш комментарий, расскажите о вашем опыте свиданий или о том, как вы знаете, что кто-то встретился совершенно из разных социальных слоев, и у них все пошло хорошо. И не забывайте подписываться на вебинар школы English. Получайте от них подарки, изучайте английский и никогда не попадайте в такие ситуации, как попала я. У меня на сегодня все. Я вас очень крепко всех обнимаю. Пока-пока.